Август. Вечер лета. Позже рассвет, раньше закат. Знаешь, есть такая примета. Считать по осени цыплят. Сижу, подвожу итоги. Что принесло мне оно? Стало мудрее, счастливее, старше. На лето одно. Не сорю словами, друзьями, временем. Все больше люблю тишину. Помню и плохое, и хорошее временно. Сердце чужое свое берегу, а потому не подпускаю близко. Не держу. За прошлым гашу свет. Все реже пишу, получаю письма. Знаю. Молчание тоже ответ. Что мудрость приходит не с возрастом, а с потерями и ошибками. Что все хорошо бывает разное. И очень часто грусть за улыбками. Что самое теплое чувство в дороге домой. А лучший комплимент в жизни моя, мой. И, увы, не время лечит, а сила родных рук того, кто обнимет крепче. А лучшая музыка — сердце родного стука. Что уютное молчание — высшая степень близости. И молчаливое понимание равноценно искренности. Что обнажать душу не стоит спешить. Одеваться по погоде, раздеваться по любви. Разрешить себе ошибаться и жить. Не терять свое «я», лицо, совесть. От нелюбви бежать прочь. Помнить, что жизнь — поезд. Ждать свой вагон, остановку, день, ночь ждать, сколько надо. Потому что того, кто умеет ждать, ждет награда. Да, много усвоено, прожито, понято. Все цыплята посчитаны. Журавли отпущены с Богом. Ибо сколько земля ни крутится, несмотря ни на что, но нам дороги родные синицы. Грустно, смешно.